и в жестоком бою в Донецкой области под Степановкой Шахтерского района вражеская пуля оборвала жизнь Артема Владимировича. На 25-м году жизни 12 августа 2014 года. Он всегда останется в наших сердцах любимым сыном, отцом, мужем, братом, другом и наставником. Этот сильный духом человек – который запомнится навсегда своим родным, близким, друзьям и соседям. Порядочность, честность, отзывчивость, доброта Артема не знала границ. Всегда в наших сердцах твои дела, слова и поступки. Долгие поиски, долгие месяцы поисков Артема были. Мама ездила в Донецк, потом ее повезли туда на место боя в Никифорова. Она блазила буквально на коленях каждый сантиметр, каждый участок возле этого танка, но, к сожалению, ничего не было никаких следов. И постоянно приходили в то же время, постоянно приходили сводки о том, что Артем Абрамович находится в плену. Где-то в ноябре месяце Славик Жилкин, это волонтер, который вывозит двухсотых, и вывезли останки, сделали родители, сдали ДНК, и по фрагментам, которые остались, то есть ДНК совпало, это Артем Абрамовича. Артем был очень целеустремленным, он привык всегда добиваться цели. Был очень добрым. Без ума, любил, без ума любил Алену, свою супругу, и без ума любил приемную дочку Маринку, которая сейчас три года просто любил без ума. Буквально за неделю до того, как пришло известие о том, что ДНК подтвердила, что это тело Артема, Алена с самого утра говорит, представляешь, проснулась дочка и говорит, мама, мне приснилось, что э, папа, э, что я, я разговаривал с папой, и папа сказал, что скоро придет домой. Тогда уже опять, знаете, после 9 месяцев поиска уже все как бы опустилось, уже все опять посправили духом. То есть все-таки мы до последнего верили, что Артем живой и что он постучится в дерево, войдет и скажет привет.